Итак, ребята, настал тот час X, когда наш Дед Мороз улетает. Да, да. 9 дней, даже не скажешь, что это было 9, как один день, даже меньше, как 1 час. Опять в этом красивенном месте мы. Да, ну пока-пока. Очень красиво, правда? Как звездное небо. Поехали за ними. Красивая елочка еще стоит. Но у нас в Украине принято снимать елки, разряжать, да? После 19 января, после Водохрещения. И вот Дед Мороз летит опять на Италию. Елка очень красивая, очень. Хочется рассматривать и рассматривать. Вон фотозона. Фотографируются люди. И вон наши отлетающие, те отъезжающие. Вернее, отъезжающий один. Да, без багажа. Пошлите, нас зовут. Остров Мальта — это очень хорошо, но я туда просто летать не буду, потому что там посадочный талон. На каких языках, Игорю? На кучу языков и так далее. Я пошла, ребята. Ты устала, меня. устала, давай, все. Водички попила на дорожку, потому что дальше, видишь, туда уже с водой не пускают, выкидывают. Она пошла туда дальше. Угу. Лилек наша разгружается. Да, все, каждую вещь в ящичек. И проходить практически голой надо, чтобы ничего не звенело. Все, давай с Богом, мягкой тебе взлета и посадки. Созвонимся. Прошла. Он ждет теперь вещи свои. И потом к пограничникам. Лиля взяла 2 пузырька настойки календулы, ей надо. И вот ее проверили рюкзак. Ага, все, ура, ура. Пошла она дальше. Ну, мы поехали. Наша Мэри Поппинс полетела, да? В связи с коронавирусом. Ага. Вот, отправили на Мальту, вернее, в Италию через Мальту, вот, и так далее. Она улетела, но обещала вернуться, так что всем двойная коза. Да, и сказала нам пока, чтобы потом сказать Привет. привет. Пока, Мэри Поппинс. Ой, мы проезжаем, смотрите, как это красиво. Что это такое светится? Рошен, наверное, Сейчас фабрика. будем проезжать вот там с другой стороны можно будет. Ага. Ой, это необыкновенно. Ну, через окно у нас не совсем чистое. Ой. Сейчас посмотрим. Да, ребята, да, фабрика Рошен в этом году светится во всей красе. Смотрите, как это здорово. Несколько лет она была темная.
Да, мы возвращаемся с аэропорта. Наша украинка без приключений никак не может. Счастливой ей дороги. Чтобы чаще радовала нас. Хотя она нас ждет в гости к себе. Но время покажет, всему свое время.